Всем привет, ребят, с вами Синсуф, и сегодня мы играем в Melon Sandbox. Вышло обновление. Если оно у вас не вышло, можете скачать в Гугле. А если вышло, то можете скачать в Google Play. Но оно у меня вышло в Google Play. Я его скачал 36.0. Добавили новые миры. Floodbird. Сейчас поиграем в них. Play. Я Floodbird профи. Ну да, какой же я профи. Ё-моё. Да ё-моё. Давай, мне надо побить хотя бы 10 туп. Раз, два, три. Ладно, вот такой Floodbird. Еще змейка. В нее, наверное, вы все играете. Ё-моё. В змейку вы, наверное... Блин, ну смотри, здесь она очень плохо работает. Она прям работает с лагами. А где? Алло? А где? Либо это у меня лагает, либо это само так и должно быть. Мне кажется, так должно быть. У меня не должно. Да ё-моё! О, серьезно, я не умею. Господи, как сложно. Вот такая вот у нас змейка. Вот такая, ребята, у нас змейка. Если бы за них давали мэлсы, это было бы круто еще. Так, что там у нас еще? А, это Блокс. Блокс это Тетрис. Все, наверное, играли бы в Тетрис, но я не играл. Ну, я примерно знаю. Это я знаю, там надо кубики ставить. А, то есть тут... Ай, блин. Следующая вот такая вот. Все правильно? Блин, я развернулась. Ну, вот такая вот у нас, ребята, игрушка. Здесь еще есть вот такая вот штука. Блин, она очень, наверное, сложная. Промазал. Ну, короче, она сложная. Очень сложная. Ребята, так. Что нам добавили? Нам почти ничего не добавили. Нам добавили огнеупорный костюм. Наконец-то. Только он как-то... Ой, опять это... Hey guys, look at this. Тупая. Ну, как-то он выглядит реально как-то тупо выглядит, но хотя бы его добавили. Вот я сейчас возьму какой-нибудь огнемет. И смотрите, он не прожигается. Так, что там нам добавили еще? А, нам добавили чип. Чип. Дебаг выход. Здесь, смотрите, это код, ребята. Здесь можно писать что-то. Я
ребята, я в этом не разбираюсь. Есть куча скриптов. Я в этом, ребята, не разбираюсь. Честно, вы можете что-то там написать, если вы умеете вход. Короче, это латинский, чип. Вы что хотите, делаете. Но мне вот я с вот этим могу только работать. Я вообще в этом не разбираюсь, вы можете сами это сделать, но я не знаю. Так, нам что там добавили? Нам добавили флаги. У них появились типа королевства. Ну и смотрите, ребят. Думайте логично. Если есть флаги, смотрите, то они стоят, то почему они не двигаются? А почему они не двигаются? Это я вам скажу потом, если вы не отгадали эту загадку. Я не знаю, почему у тыквы и у кукурузы нету вот такой палки. А есть только вот такие хрени. Я не знаю, честно, почему их нету, но мне сейчас надо привязать вот эти все флаги. Вы спросите, почему? А сейчас вы увидите это. Почему? Отгадайте загадку и увидите. Кстати, флаги 3D-шные, они прикольные. Да блин. Так, все. Пока мы попозже вернемся к этому, а вы отгадайте загадку. Пока что нам нужны мелоны, много мелонов, много. Это потому, да ё-моё! Да, потому что нам добавили плащи. И они реально двигаются. Обычный плащ есть. Порванный плащ. Светящийся плащ. Вампирский плащ. И все. Нам добавили банана-машину. И у нее, мне так кажется, что добавили подвески. Здесь прям подвески очень заметно. А на остальных там на каком-нибудь грузовике я почти подвесок не вижу. Нету, а здесь есть. Потому что мне это... И тут еще банана-надувная лодка. Есть. Конечно же, добавили коралловый сок. Что там у нас еще добавили?
добавили сами кораллы, вот такие вот декорации. Их должны были давно уже добавить в океане, но почему-то именно сейчас добавили. Они потом сейчас засохнут. И сейчас мы переходим к самому сладенькому. Только сначала мне вот этих мелонов надо закрепить, а то они еще упадут. Что я знаю их, они будут падать. Я эту обнову тестировал уже. Да, плащи двигаются. Понятно, вот эти надо удалить. Вот, видите, они затвердели. Но сейчас они нам не нужны. Их надо удалить. И смотрите. Нам добавили ветер. Это прикольно. Сейчас мы будем дуть это вон туда. И сделаем силу на 5. Вот, видите? Вот эти и вот эти. Это самое крутое. Но сейчас мы сделаем это на... А я чего я тут не закрепил? Желтый флаг не закрепил. Смотрите. Самое крутое. Это что за... Они превратились в какие-то... Блин. Росомахи на 1000. Давайте сделаем где-нибудь 15. Чтобы было... Вот это самый фраз. Ха, эти просто падают что-то. Но у них, мне кажется, типа королевства появились у них. Из-за того, что... И смотрите, самый прикол. Ветер дует, да, ребята? Ветер дует сильно. И сейчас мы их... Во-первых, сейчас мы вот эти вот штуки раскрепим. Мне должно быстрее видео, ребята, заканчивать, что у меня мало процентов на планшете. И ветер на них работает. Прикиньте. -1 умер. -1. Второй живой. Они живы. Смотрите, как он круто сделан. Просто зажало. Давай улетай уже. Уху-ху. Это же... Вау! Вы видели? Он как Супермен был. Во! Только что летел просто. Ой-ё! Давайте посильнее сделаем ветер. Где-нибудь на 30. Мы летим. А чё он красным стал? Ну, конечно, это же вампирский плащ. Он внутри красный. Он его, значит, перевернул. Ой-ё! Давайте вниз. Просто к полу прицепим.
А можно показать ветер? Вот такие вот, видите, штуки. Стоять! Надеюсь, они там еще не сдохли. Ой, давайте всем пока, ребят, с вами сегодня был Софи. Сегодня мы играли в этот, потому что у меня 1%. Всем пока!